В общем, барабанят жестко, не знаю, то ли гидрики, то ли клапана. В общем, жесткий стук идет после капиталки. Слил масло. Ну, ставлю ставку на гидрик. Не знаю, но шарашит, как будто молотком сейчас завозить не буду. Уже купил запчасти, все. В общем, купил такой набор. Получается, я надеюсь, что это все-таки гидрик. Отдал вот за это все $250. Не знаю, как там многовато. Это самое масло. Сейчас возьму, промою. Фильтр поменяю. Потом залью Супротек. И такую штуку, сказали, последняя больше поставляться не будет из-за санкций. Стоп-шум компенсаторов. Я надеюсь, что это компенсаторы. На холодную стука нет, на горячую есть. Все, поехали. Масло я уже слил. В общем, буду заливать промывчатое масло. Вот туда, короче, этот отдел уже, фильтр. Фильтр все дела дел. Вот эту такую хрень. Но лучше, говорят, на разлив брать, типа дешевле. У меня знакомый в магазине работает и говорит, лучше брать на промывку, на разлив, потому что сейчас промывчатое масло, минералка, стоит дорого. Вот. Так, в общем, будем заводить. Будем заводить. Ключ. Все дела. Так, давление. Вот так, давление на прогретую обычно. О, ни хера себе выросло. Только масло заменил. Было чуть выше. Охереть. Ну, вообще, ну вот до этой стрелки обычно, но когда прогрелась, полностью в ноль падала. Охереть. Вот только масло заменил, ребятушки. Вот, погреем, посмотрим, что как будет. Но уже стука. Ну, стук на... вроде начинается, не знаю. Но давление, залил 4 литра, тут 6 литров заливается, залил 4 уже, как бы вот такое давление. Но звучок, но машина еще не прогрета, но когда полностью прогреваешь, как будто бы молотком кто-то по блоку херачит. Вот стук, слышите? Сейчас его, можно сказать, вообще нету, по сравнению с тем, что было. Но он еще не прогрелся, вот на прогретый вообще шарашит, как будто бы молотком. Вот, но давление масла выросло, заменил масло, промышленное залил. Не знаю, слышно звук или нет, не знаю. Газуешь, и он увеличивается. Это еще на промывке. Короче, буду сейчас сливать. Слил уже отсюда это дерьмо, которое тут было. Сейчас будем сливать. Это бодяга, вот камера не передает, но какая-то мутная бодяга. Все. Это отработало. 5 минут, сейчас заливаем обычное масло. Короче, только с-под машины. Поработала машина 5 минут, там опять стружка появилась. Вот, это я даю 100%, это конченое поддельное масло, потому что промывочное конченое залил, сразу давление подскочило. А масло заменено 1000, даже 1000 нет, 200 километров. Масло заменило, мотор застучал. Так, пробуем заливать. Посмотрим, как тут давление. Что с давлением будет? Нормальное масло влили. Там пам-пам-пам. Но не сильно-то давление такое огромное, я бы сказал. Ляпает. Просто замена масла не помогла. Подляпывает. Но потише, конечно. А давление все-таки низковатое. Ну, прогреем тачку, будем смотреть. Сейчас до прогрева залью одну штуку. Короче, вливаю эту шляпу. Она сейчас под санкциями, мне сказали. Все, сейчас заливаю. Достаем вот эту штучку. Такую штучку достаем. И заливаем мотор. Посмотрим, что из этого получится. Просто масло какое-то с виду. Просто как масло. Вот Супротек. Короче, вливать сейчас будем. Насчет вот этой присадки, она уже намного тише стала работать. Я уже думаю, все. Даже Супротек заливать надо. Потом опять заляпала, короче. Вот такая шляпа. Но вот это эффект был. Хлоп. Заливаем. По инструкции заливаем и на прогретый двигатель полчаса ездим. Супротек. Можете мне ящичек подкинуть. Как-то стрелка ожила, топливо стало показывать. Я думал, сейчас лишь бы нам бензин захватило. Вот она ожила и километраж вот растет. По инструкции надо полчаса покататься, как бы, вот. Я за чего Супротек решил? У меня был случай, выгнало масло. Блин, ну двигатель после обкатки, короче, я вот не знаю, это бывшая владелица, так сказать. На прощание решила 140, блядь, дать. Ну и все, как бы. Ну, делай стопудово, я считаю, в масле. Ну, хер его знает. Ну, на этом тоже упала. Вот машина прогрелась, она подпала. Вот. Посмотрим. Катаемся уже минут 15. Но стук еще есть. Давление маленькое, не знаю. Поеду двигателистом, наверное, что как. Не знаю. Пока вроде ничего не это.
очень низкое давление. На Хаммере на холостых половина. Ну, вот на 40, короче, вот на 40. Вот. Ну ладно, едем дальше. В общем, пока эффект вот такой.